Кто дал Shadow, ребята? Скажите, кто дал Shadow 2? Напишите в комментариях, а мы продолжаем его играть. Итак, как я обещал, я не помню, что я обещал на самом деле. Я прошел рысь на затмение и прошел просто так его, без затмения. У нас идет оса, давайте в осу пойдем. Сейчас, ребят, будем сражаться, давай. Надеюсь, потом у меня это шляпендра не вылезет. Ну, бублик. Ну, вы знаете, да, короче, кто смотрит Funny Games TV, тот меня поймет. Вы понимаете, кто? Так, ну, у меня какой-то тупой голос сейчас. Так. Вот это, конечно, ночь, конечно, меня. Понятно. Он какой-то хиленький, ну что ж, легко здесь. Я вот с ногами люблю драться очень сильно. Ёшкин ты, матрешкин кот. Да ё-моё, ёшкин ты, матрешкин кот. На! Перегрев сработал. Надеюсь, меня звук не перекрикивает, ребят, потому что я знаю, у меня такое в роликах может быть. Поэтому, ребят, если мне звук перекрикивает, то не судите, пожалуйста. Опа-на реклама. Ладно, я обрежу потом, ребят. Опа, на дуэли разблокированы. Хорошо. Так, тогда иди нафиг. Мэй. Так. Ну давайте, что, турниры или воспитание? Давайте воспитание, да? Что там, поражение при выходе за ринг. Ё-моё. А вот это, ребята, уже самое мое бесячее. Сейчас я буду ломать свой телефон топором, скорее всего. От этого просто... Вы знаете, какая у меня бомбячка после этого? Просто не знаю. Сразу же перфекция. Вот это просто супер. Я думаю, будет как морская черепашка по имени Наташка. Но не, блински. Вы думали, я с заборной палкой буду драться? Да ладно. Вы издеваетесь? Вы реально издеваетесь сейчас? Заново давайте. Вот у меня уже с первого раунда начинается жесткая бомбячка. Ладно, давай. Да ё-моё, сразу же. Тупо сразу же за ринг выходим, да? Тут он даже нам одного раунда не даст выиграть. Это кто? Это просто... Точно прям, не знаю. Вот каждый раунд он выигрывает, ну ё-моё. Ну хотя бы магия, выиграй его. Магия, давай, в третьем раунде, давай, магия. Так, я сейчас думаю, у меня опять бомбачка начнется, но ничего страшного. Вот. Я думаю, у меня сейчас реально бомбачка начнется. Ой, ну господи, сколько мне вырезать-то в этом ролике придется. Ой, ребят, вы не представляете. Вы просто себе не представляете. Я потом еще буду записывать говорящий том погони героев, ребят. Roblox я больше не буду записывать, потому что, ну... Потому что он мало просмотров набирает, ну, как бы...
ролик по Shadow Fight, первый ролик по Shadow Fight, очень много, он за 6 месяцев очень-очень много набрал, ребят. Так что, давайте, да, давайте, пацаны, наберем лайки, давайте наберем просмотры. Следующее, когда 10 лайков соберется на этом видео, выходит следующее видео по Shadow Fight, ребят. Если не собирается 10 лайков, то будем еще ждать. Вот такие вот правила. Все, я больше не выпускаю так. Вот хочу выпускаю, а хочу не выпускаю. Если, ребят, набираете, выпускаю. Если не набираете, не выпускаю. Все, не надоело. Радиус называется канал, да? Кстати, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик и ставьте лайк, да? Так, а он что-то меня уже мочит в последнее время. Сейчас мы его сами начнем писать. Ну, переживайте. Это я начало просто записывала его, все будет аккуратненько. Да, зря я это сказал. Ух ты ж, нифига себе. Стоп. Опять у меня один раунд был. Ё-моё. Что с этим Shadow Fight? Да опять реклама, господи. Ну, ребята, вы просто меня... Я опять выключил случайный микрофон. Ребят, да. Давайте вспомним, это взломка, ребят. Здоровье убывает со временем. Ну, ничего страшного. Да. Ага, Магнус, он сейчас с Яриком будет драться. Если что, он реально сейчас с Яриком дерется. Так, ну что? Давай, да, погнали. Файн. То есть здесь перфект. Никак не может быть. Все? Да? Здесь перфект никак не может быть. Может? Да ладно. Я X1 Perfect сделаю. Так, ну а опять реклама у нас. Да? Да, так. Ох ты ж, ну ё-моё. Ладно, я дофармлю 22 уровень, ребят. После, ну, я без записи дофармлю, ребят, 21 уровень. Ой, 22. Ну а на этом мы будем видео заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Желаю удачи. Всем. С вами был Кот Ученый. Всем пока-пока. Смотрите мои видео. Приходите на канал. Пока.